Ну что ж, давайте помолимся. Господь, время пришло, чтобы слышать Твое Слово. Мы открываем свое сердце для Тебя. И мы просим Тебя, проговори нам. Имя Иисуса Христа. Яви себе каждому человеку в этом зале сегодня. Прикоснись к каждой сокрытой нуждой каждого человека. Прославь себе в нас и через нас. И женщины, у кого кровотечение, я повелевал прекратиться это кровотечение. У кого яичники проблемы, я повелевал сейчас прекратиться эти проблемы. Господь, говори нам и прикасайся к нам, пока мы будем слушать Твое Слово. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал Аминь. Откройте, пожалуйста, со мной Притчи, 30 глава. Притчи, 30 глава, 24 по 28 стихи. С 24 по 28 стихи. Притчи, 30 глава, 24 по 28 стихи. Какой у нас месяц? Месяц Завета, кто-то говорит. Совета. Месяц Совета. Месяц ученичества. Окей. 30 глава, 24 по 28 стихи. Я проповедую сегодня на теме учеба у маленьких творений. Учеба или учитесь, можно сказать. Можно сказать, учитесь у маленьких творений, окружающих нас. Но сегодня мы будем на учебе. Как бы на учебе у маленьких творений. У маленьких вещей, у маленьких творений мира. 30 глава, 24 по 28 стихи. Вот 4 малых на земле, но они мудрее мудрых. Муравьи народ не сильный, но летом заготовляют пищу свою. Горные мыши народ слабый, но ставят дома свои на скале. У саранчи нет царя, но выступает вся она стройна. Паук лапками цепляется, но бывает в царских чертогах. Разве это не класс? Очень часто, друзья, Бог, каждый день вообще, Бог учит нас что-то, чем-то. Каждый день Бог желает нас учить. Каждый день Господь желает уразуметь нас. И вы знаете, какими способами? Через все случаи жизни. И даже Господь желает учить нас порой даже с маленьких, незначительных якобы вещей мира сего. Бог учит нас всегда. Каждый день должна быть учеба для нас. Каждый прожитый день мы должны всегда смотреть и быть намного внимательнее, чем мы сейчас есть, чтобы знать, что Бог хочет говорить нам в данной или другой ситуации. Мы смотрим на мир, как будто мы привыкли, чтобы вещи шли, как они идут. Мы привыкли, что все так есть, как оно должно быть. И мы часто пропускаем некоторые важные, жизненно важные уроки, которые могли бы менять нас к лучшему, которые бы могли бы помочь и содействовать нас и наше утверждение в жизни как личности. Очень часто мы теряем наши возможности. Очень часто, зачастую, мы теряем возможности приобретать некоторые вещи через вещи, которые с нами происходят. В этом месте Писания мы пойдем с вами на урок, на учебу у маленьких творений, на которые мы вообще не обращаем внимания. И сегодня Бог хочет, чтобы мы обратили на них внимание.
Кто из вас, когда последний раз думал, что вы могли бы учиться у тараканов, которые бегают по вашему дому? А? Вот, наоборот, многие из вас, вы снимаете обувь и только гоните за ними. Вместо того, чтобы подумать, сесть, Дух Совета подключить, Духа Совета подключить, и думать, что бы я мог бы взять в жизни эти творения. Когда вы последний раз, допустим, учились у муравьи, я не помню, когда я последний раз учился. Я надеюсь, не замешаю. Но можно учиться у них. Когда вы последний раз учились у птиц, которые летят над вашей головой. Когда вы последний раз смотрели на деревья, на зеленые ветви и возблагодарили Бога за них и за ту учебу и урок, который преподнесли вам. Когда вы последний раз смотрели на песок и получили урок и поблагодарили Господа за него. Когда вы последний раз вдохнули и поблагодарили Бога только потому, что вы дышите. Когда вы последний раз видели мишка, который бегает в вашем доме или в вашем улице, и сказали, слава Богу, я понял какой-то урок. Хорошо, давайте начнем с муравьи, друзья. 30 глава, 25 стих. Муравьи, народные сыны, но летом заготовляют пищу свою. Библия говорит нам, что муравьи, они не сильные, маленькие, но мудрые. Есть что нам учиться, друзья, у муравей. Есть урок, который муравьи могут преподнести нам. Муравьи, народ не сильный, но мудрый. Вы знаете, что муравьи не умирают от голода, не умирают с голода. Кто в курсе, что муравьи не умирают с голода? А кто в курсе, что порой люди умирают с голода? Вы в курсе? Хорошо. Даже если на Украине немногие умирают с голода, но кто из вас знает, что есть люди на Украине, которые все еще жалуются на то, что не хватает на жизнь? Наверное, такие много кто сидит сейчас в зале. А кто из вас знает, что муравьи не жалуются на жизнь? Муравьи не жалуются, что тяжело кушать или найти, что кушать. Если муравьи не умирают с голода и не жалуются на экономику, а мы жалуемся на экономику, значит, у нас проблема. И значит, есть кое-что, что эти муравьи знают, что мы не знаем. Значит, есть кое-что, что муравьи знают, что нам надо учиться у них. Народ, муравьи, народ не сильный, но мудрый. И заготовляет себе пищу летом и не умирает с голода. Народ не сильный. Не сильный, незначительный, но, напишите себе первый урок, несмотря на слабость, незначительность и на миниатюрности муравей, муравьи никогда не остановились на своих слабостях. Муравьи никогда не остановились на своей слабости. Что это значит? Вы никогда не услышите, чтобы муравьи сказали, вот я народный, мы народный сильный.
nas taptают, наступают. Ну, мы такие слабые, бедные, немощные. Посмотрите на нас, нам не везет. Сколько раз вы это уже делали? Наша бедная страна. Если бы уехать в Америку, или в Англию, в Израиль. Учитесь у муравей, друзья. Народ не сильный, но не жалуется на жизнь. Народ маленький, но не жалуется на жизнь, что маленький. Что муравьи делают? Они замещают свою незначимость, но принимают решение не обращать внимания на это и находят решение. Находят что-то, что у них есть, и применяют. И состоятся, и процветают, потому что они не остановили, и не обратили, и не начинают оплакивать свои несостоятельности или свои недостатки. Братья и сестры, многие из вас, Бог, даже сам Бог не поможет вам. Знаете почему? Потому что вы сидите и только оплакиваете себя. Вам не надо себя оплакивать. Хватит вас оплакивать, когда вы умрете. Пока вы живы, нечего оплакивать. Упрямитесь, если муравьи даже не плачут. Даже если муравьи даже не жалуются на экономику. Если муравьи даже не жалуются на то, что мы слабые и немощные. Алло? Какое у тебя право жаловаться? А? Кто из вас сильнее муравьи тут? Тем более. Конечно, друзья. Бог говорит, что мы можем учиться у муравей. Мы сильнее их. У нас больше возможностей, чем их. И они не умирают с голода. Почему? Потому что напишите вторую мудрость муравей. Самая большая мудрость муравей – это их способность предвидеть и заготовлять заранее. Предвидеть и заготовлять заранее. Они знают, что у них есть способность в этом направлении. И они принимают решение предвидеть и заготовлять заранее. Они знают, что муравьи не видят зимой. Снег попадет на них, они все вымрут. Зимой это не время для выживания муравей. И что они делают? Мудрость. Они выходят в основном только летом. И что они делают летом? Они весь лето только одним делом занимаются. Они заготовляют себе пищу на зиму. Дайте аплодисменты муравьям. Напишите способность предвидеть и запланировать заранее. Следовательно, если вы, как человек, который не муравей, но вы мужчина или женщина, и вы называете себя человек, и тем более вы созданы по образу и подобию Божию. Если человек, люди в этом зале, который созданы по образу и подобию Божию, теперь слушайте сюда. У вас такое почетное название. У вас такое крутое позиция, положение. Вы, человек, созданы по образу и подобию Божьему. Если вы
не способны видеть на период и запланироваться на период вашу жизнь и все ваши действия, то чем вы лучше муравей? Скорее, а никакой где лучше. Вот где вам надо учиться у муравей. Пишите это себе. Не нужно всегда планировать, уметь способность видеть наперед мою жизнь, планировать наперед мою жизнь, мою семью, жизнь моих детей. У кого здесь дети есть из вас? У меня двое. Кто из вас знает, что будет с вашим ребенком через 20 лет? Один поднимает трубку. Два. Некоторые не знают. Это несерьезно. Даже если у вас еще нет ребенка, у вас должен быть план, если вы ожидаете. Я знаю, что со мной будет через 15 лет. Я знаю, где я буду, чем я буду заниматься через 15 лет. Если у вас этого нет, пойдите на учебу у муравей. Это то, чем мы занимаемся с вами сегодня. Все нам надо учиться у муравей, чтобы планироваться на будущее. И все то, что мы делаем сегодня, должно иметь подоплоку, или как подтест. Все то, что мы делаем сегодня, это должно иметь такой подтест, что все мои действия направлены не только на сегодняшний день, но на 10 лет, на 15 лет период. Причина, почему многие бизнесы сокращают убыток и банкротство и закрываются, это потому что многие бизнесмены не имеют способность дальновидности муравей. Они живут только сегодняшним днем. Они занимаются только тем делом, который сегодня идет, или который пользуется спросом. Они занимаются только то, что сегодня выгодно. Они не строят свою жизнь, свой бизнес на перспективу, чтобы видеть проблему общества на будущее, чтобы предвидеть проблему страны, экономику на будущее, и чтобы предвидеть то, что выгодно им заняться, и чем лучше им заняться. И так, чтобы они занимались этим делом сегодня, так, чтобы они были уверены, что через 10 лет это бизнес все еще будет жить. И через 15 тоже. Алло? Какой у вас будет перспектив через 10 лет в вашей жизни? Или 15 лет? Или никакой? Беда. Трагедия. Вот почему многие из вас, сидящие в этом зале, вы знаете хорошо то, что я скажу вам сейчас. Либо это с вами произошло, либо это произошло с вашими родителями, или с вашими родственниками. Некоторые из вас, сидящие в этом зале, вы знаете, о чем сейчас я скажу? Потому что когда-то, 10 лет тому назад, может 15, вы были вполне состоятельными людьми. Или родители, или что-то. Вы не, может быть, не имели такой нужды, как сегодня. А сегодня, наоборот, как будто вы никто. Теперь вы еще стараетесь выжить. Почему такая ситуация происходит, друзья? Потому что мы часто в то время не имели мудрость строить и заседать свою жизнь на 15 лет, на 10 лет период. Хочу вам сказать, что моя жизнь лично, я живу сегодня, и я уже делаю некоторые вещи сегодня, которые я знаю, что они дадут свой плод только через 15 лет. Я уже делаю некоторые вещи сегодня, которые я знаю, что они дадут свой плод только через 10 лет. Я живу 15 лет далекости сюда. Я живу на 15 лет период. Я знаю даже, что будет со мной через 50 лет, где я буду. Но может 50 лет нет, может через 30 лет. Если вы не имеете способности предвидеть, чем Фарес будет заниматься, что с Фаресом будет, что с дочкой будет, что еще будет с нашей семьей,
Что чем что будет, месье, я должен видеть. Может быть, не все будет распланироваться, и все расписаться по мелочке, по минутам. И не нужно, чтобы было расписано по минутам. Но сам принцип. Мудрость муравей. Притчи. Откройте со мной, пожалуйста, книгу Притчи. 22 глава, 3 стих. Муравей, народ не сильный, но заготовляет себе пищу летом на зиму. 22:3. Благоразумный видит беду и укрывается, а неопытные идут вперед и наказываются. Благоразумный видит беду и укрывается. Друзья, кто такой благоразумный? Кто такой благоразумный? Ответьте мне по этому местописанию. А? Нет, по этому местописанию. Что он? Какой он? А? Человек, который способен видеть наперед. Всегда. Благоразумный всегда видит наперед. Он видит беду и укрывается. Благоразумие спасет вас от неожиданных бед. Благоразумие спасет вас, бережет вас от чего? Неожиданных бед. Вы должны не просто жить на сегодняшний день или ради сегодняшнего дня. Начните смотреть на жизнь по-другому. Начните бросать себе вызов молитве перед Богом. Когда вы читаете Библию, начните не просто молиться, но разыскивать лица Бога. Чтобы Он раскрывал Его планы для вас. Чтобы Он показал Его перспективы в вашей жизни. Мы это верующие люди, мы имеем Бога. А Бог кто? Бог. Это кто держит сегодня в своих руках. И завтра тоже. Он знает все, Он знает будущее, и Он может давать нам разум, в сердце, дух, свои планы, идеи. Благоразумный всегда видит. Чтобы нам быть с вами благоразумными, нам надо развить способность в духе Бога видеть. Почему часто беда, неприятности, бизнес в семье приходит к нам? Из-за того, что мы слепы на завтра. Но муравьи наоборот. Муравьи всегда знают, что если не сегодня, то завтра будет зима. А зима при снеге им некуда гулять. Снег их просто покроет. А снег еще и холодно. Замерзнут. Муравьи – благоразумные творения. Муравьи – благоразумные творения. Откуда мы это знаем? Потому что всякий благоразумный заготовляет себе пищу на будущее. Всякий благоразумный видит наперед беду и скрывается. Поэтому, если у вас нет семейного бюджета или бюджета на свою жизнь, вы очень неблагоразумный человек, неграмотный, духовный планах. Вы можете мне сказать, пастор, но это же не духовный, но мы по вере живем. Дилетанты. Сиди там. По вере живет. Ты что, первый, кто будет жить по вере? Буду вещь, что больше веришь, чем Иисуса. У каждого из вас должен быть свой счет в банке. Может быть, не в банке, но где вы хотите. Я вспомнил быстренько про ММО. Или АО какой-то.
Era moja mikutano ni songlasisa. Non è vagina, songlasisa zubangele. Gde ugodna. Kuda tada skrivate tadela. Vedojne nimet perspektive. Daje jeste we polushate sto grivni meses. Ili 50. Dajte svoju desetinu. Atložite nisko kana благословение других людей. Atložite nisko kana žitio na svoju pozadnevnu жизнь. И даже если это 1 гривен или 2, отложите на будущее. Почему? Благоразумие требует предусмотрения будущего. Вы скажете, ну это же ничего. Это ничего не даст. Что эти 2-3 гривны дадут? Алло? Не количество, но принцип. Сам принцип. И когда Бог увидит твою жизнь, что ты живешь благоразумно, Он знает, как увеличить это в другое качество. Но если ты только живешь от зарплаты в кармане, или от кармана в рот, от кармана в рот, от кармана в рот, от зарплаты в рот, ты нищий человек. Потому что даже если ты будешь зарабатывать, ты говоришь, сейчас что сэкономить тут? Ну, из 50 гривен, что там останется? Когда будут 50 тысяч, ты тоже сами будешь говорить. Даже если будет 50 миллионов, ты тоже сами будешь говорить. Потому что ты не приучен. Ты не приучен. Учитесь у муравей. То теперь уже понял, что действительно у этих маленьких тварей надо учиться. Я сам это понял. У них надо учиться точно. Обязательно. Дальше, друзья. Многие из нас мы заботимся о сегодняшний день. И даже, слава Богу, есть некоторые из нас, пару из нас, которые заботятся о завтра. Но вы знаете, что мы делаем? Мы заботимся о ближайшем завтра. Но сколько из нас по-настоящему думают и заботятся о далеком завтра? Что такое далекое завтра? Далекое завтра – это то, что произойдет с тобой не через год. Это через год. Это скорое завтра. Но далекое завтра – это то, что произойдет с тобой, друзья, через 100 лет. Через 200 лет. Ты думаешь, что ты будешь гневать там в поле, на поле? Нет. Я не буду там гниться. Меня там не будет. Потому что я уже сегодня думаю о том, что будет со мной далеком завтра. Я забочусь уже о своем далеком завтра. Через 300 лет я уже знаю, как мне жить через 300 лет. Где я буду и чем я буду заниматься. И это классно. И потому что я уверен о своей жизни через 500 лет, всякий раз, когда я думаю об этом, мне хочется жить сегодня. Всякий раз, когда я думаю о том доме, и о том паласе, и о том дворце, который Иисус Христос готовит для меня сейчас. Всякий раз, когда я думаю о том, что Он скажет мне, добре пожаловать, добрый и верный раб. Ты был верен малым, но я поставлю тебя над большим. И потому что ты был верен в ничтожном, я поставлю тебя править над народами. Когда я думаю об этом, и я это услышу, друзья, я знаю, что я это услышу. Я знаю, что Он готовит для меня дворец. Он готовит для меня дом, огромный дом, жилище на небе. Я знаю, что какая прелесть меня ждет. Когда я думаю об этом, я не расстраиваюсь о сегодняшний день. Потому что у меня есть завтра. Слушайте, если вы будете знать, что у вас есть завтра, вы будете меньше плакать сегодня. Но некоторые из вас, вы даже не уверены о вашем завтра, о вашем далеком завтра. Вы слишком погружены в настоящем сегодня. Вы слишком
Позволили суете сегодняшнего дня. Вы слишком позволили проблемы житейского мира, материального мира завладеть вами. Вы уже не свободный человек. Вы уже раб вещественных вещей мира сего. Вы стали рабами вещественных вещей мира сего. Вы погрузили, вы как под руином после землетрясения, как под осколками после землетрясения. Вы там стараетесь выгрузиться, выбраться. И не получается. Суета над вами просто вас задавила. Проблем, неустройство вас просто задавило. Потому что вы не думаете о далеком завтра. Откройте со мной Луки 12. Луки 12:33. Если вы будете думать больше о небе, если вы будете думать больше о том, что ждет нас на небе, вы поймете, что доллар это еще не все. Квартира, дом, машина это еще не все. Есть что-то более высокое. Есть что-то более ценное. Есть жизнь более дорогоценная. Есть что-то более качественное, за что стоит жить. Есть более высокие цели, есть более высокие мечты, за которые можно жить, друзья. Есть богатство непроходящее. Есть богатство нетленное. Есть богатство, друзья, которое ни вор, ни жал не может воровать или собрать. И только мудрые в этом мире могут думать о своем далеком завтра. Поэтому мы делаем добро для людей. Поэтому мы живем не для себя. Поэтому мы отвергли эгоизма от своего сердца. Поэтому мы живем и любим людей. Мы не жалуемся на братьев. Мы не жалуемся на друг друга. Мы любим людей. И мы хотим делать всем хорошо и добро. Потому что мы знаем, что однажды все это закончится в этом мире. Однажды все это пройдет. Но есть одно, которое никогда не пройдет. И поэтому ту работу, которую мы делаем сегодня, мы делаем эту работу, чтобы Он прославился. Деньги, которые мы зарабатываем сегодня, мы зарабатываем, чтобы утвердить Его царство. Поэтому мы живем сегодня, чтобы делать добро для других. 12 глава, 33 стих. Продавайте имение ваши, написано. И давайте милостины. Видите, в чем дело? Зачем давать милостины, друзья? Зачем десятины давать? Ага. Если мы будем думать только о сегодняшнем дне, если мы будем думать только о лето и не вспомнить о зиме, если будем только думать о сегодня и не вспомнить о завтра, мы бы подумали, зачем мне свои десятины деньги куда-то отдать в новую жертву? Зачем мне какой-то милостины давать? Это могло бы мне купить хлеб, пепси-кола, что-нибудь. Я мог бы себе принести продукты своим детям. Зачем мне кому-то другому давать? Человек погружен сегодняшней заботой. Но Бог, который говорит, даже если надо, продай некоторые вещи, чтобы делать добро. Бог в курсе, что все не заканчивается здесь на земле. Все не заканчивается здесь на земле. Все не заканчивается здесь на земле. Все здесь не заканчивается. Очнись! Очнись! Пробудись со сна! Кто из вас когда-то был на похороне когда-нибудь в жизни? Вспомни зрелище. Однажды вот тебя так будут сопровождать. Без права на голоса. Без права голоса. Слова не сможешь высказать уже тогда. Аллах. Только один голос тогда будет звучать. Вы знаете, чей голос? Голос твоего Творца. Кому ты либо служил, либо отказался служить.
Это милостыни, десятины, добро, любовь, все, что мы делаем. Друзья, вот это потом становится на наш небесный счет богатством для нас. Ты думаешь, что это все не учитывается? Сиди там. Еще как учитывается. Бог самый лучший налоговик, который есть. Налоговик, или как говорится, налоговик. Самый лучший налоговик, который есть, это Бог. Он все подсчитывает. Причем от него не скроешь ни копейки. От Бога не скроешь ни копейки. И если ты тратишь что-нибудь на него, ты также не убежишь от награды. Алло, на каждый из нас, кто служит Богу сегодня, есть счет на небе. Может быть, отдельный банк, некоторые из нас имеют на небе. Отдельный банк, не то, что счет. Потому что мы делаем столько добра здесь на земле. Мы служим Богу так усердно здесь на земле. Разве это не класс? Мне это возбуждает. Я не знаю вас. Мы не живем только для мира сего. У Бога есть счет на наше имя на небе. Вот почему здесь говорится, что если даже тебе надо что-то опустить от себя, что-то надо отдать, отдай. Но зато, чтобы тебе накопилось богатство на небе. Через милостыни, добра, любви, десятины, пожертвования и так далее. Сделайте себе сокровище, нетленное, сокровище неисчерпаемое на небеса. Сделайте себе сокровище на небеса. А некоторые из вас, сидящие здесь, друзья, к сожалению, у нас уже с вами вообще мы беднее, чем крыши, чем мы крысы домашние, церковные. Наша нищета и бедность еще хуже, чем у крыс церковных. Знаете, церковные крысы, там нечего подбирать кушать, никто не кушает в церкви. Они такие худые. Если крысы забежали в церковь, они ошиблись адресом. Невыгодно вообще. Нечего там подбирать. Поэтому домашние крысы бывают толще намного. Некоторые из вас на небе вы такие же бедные там, вообще ничего не записано на ваш счет. Алло, пускай ваш небесный счет будет толстым. Амен. Пускай наберите себе богатство на небе. Я хочу быть богатым. Лучше быть богатым на небе, чем здесь. Но лучше еще быть богатым здесь и там. Все это здорово, брат. Но откуда приходит богатство на небо? Слушайте сюда. Сокровище небесное – это совокупность всех наших траты, времени, энергии, добра, денег. Это совокупность всего, что ты делаешь ради Бога и во благо человека. Все это Бог посчитает и становится твоим богатством на небе. Вы думаете, что некоторые люди здесь бедные? Не совсем. Подождите, пока мы попадем туда. Вы думаете, что некоторые люди здесь богатые? Не совсем. Подождем, пока мы туда попадем. Разве это не класс? Муравьи, между прочим, думаю об этом деле. Муравьи думает о завтра.
Думаешь ли ты о завтра? Кто из вас мудрее муравей? Кто из вас хотя бы как муравей уже пытается думать? Это выгодно нам. Почему? Потому что муравей народ слабый, народ не сильный, но заготовляет себе пищу на лето, на зиму. Дорогой, если вы слабый, вы не сильный, может вы богатый, вы большой, не расстраивайтесь. Ни за что расстраиваться. Не переживайте за силой. Не переживайте за мощи. Может вы бедны, не переживайте о богатстве. Это не то, что вам нужно. Вам нужно что-то другое. Вам нужно дальновидность. Способность сидеть, задумать, размышлять наперед. Планировать, предвидеть и верность в том, чтобы сегодня делать что-то. Видите, муравей, они, несмотря на то, что народ слабый, не сильный, но муравей держат себя заняты во всем. Всегда. Когда лето приходит, они всегда работают. Что-то делают. Они сеют летом, чтобы пожнять зимой. Алло, это еще следующий урок о муравей. Научитесь. Если вы слабый, вы не мощный, вы не значительный, вы не богатый. Знаете, что вам надо делать? Только постарайтесь, начните. Просто думать о будущем. Но не только думать, начните сеять на будущее. Собирать на будущее. Муравей собирают летом на зиму. Собирают, они сеют, они собирают. Галатам 6:7 написано: Бог поругаем не бывает. Ибо что сеет человек, тот и пожнет. Аллах! Бог поругаем не бывает. Очень часто мы смотрим на других людей, кого Бог благословляет, и мы начинаем думать: он же не лучше меня. Почему у него получается, у меня не получается? Он же не хуже, я не хуже него. Почему у него получается, у меня не получается? Слушай! Бог поругаем не бывает. Он что-то сеет, может быть, а ты ничего не сеешь. Если ты кто ничего не сеет, не имеет права ничего пожинать. Поэтому муравьи сеют летом и жмут зимой. Если вы не сеете ничего, вы не имеете права ничего жать. Только сеющие имеют право ожидать урожая. Какой урожай вы будете ждать в своей жизни через 10 лет? Через 20, через 30. Вам надо начинать его сеять сегодня. Какой я буду как пастор через 20 лет? Я должен сеять сегодня. Если я не буду сеять сегодня, то, что я ожидал через 20 лет. Через 20 лет придут, 20 лет придет, и я буду смотреть: тут ничего меня не ждет. Ничего тебя не ждет. Если ты не будешь сеять сегодня, делай сегодня что-то на завтра. Делай сегодня что-то, сей сегодня что-то, подготовь сегодня что-то, чтобы послезавтра пожинать. Алло, tu parles français? Иди сюда. Не понял, да? По-французски. Хорошо, ты тогда отвечай мне по-французски. Когда ты родился, какое твое жизненное стремление? Не, да? Почему он по-французски не может говорить? Потому что 10 лет тому назад, или 2 года назад, или 5 тому назад не учил. То, что ты не сеял вчера, ты не пожнешь сегодня.
Mudros Muravei. Este testimonial ni zdela ishtuta. Na 20 let period. Na 15 let period. Шерет 15 лет, 20 лет, когда ты туда попадешься, ты будешь в шоке. Ты будешь вот так. Сейте сегодня, чтобы пожнять завтра. Дайте аплодисменты. Разве это вам не понравилось? Ну что, вы еще один урок у Моравии, не? Еще один можно вам дать? Тогда давайте прыщи 6 главу. 6 глава притчи. Так что, когда вы молитесь не только о сегодняшний день, о сегодняшний проблем. Молитесь о завтра, молитесь о будущем. Молитесь о ваших детях, молитесь о внуках, молитесь о том, после того, как вы умрете. Молитесь о проектах, молитесь о церкви. 6 главу нашли? 6 по 10 стихи. Давайте будем читать. По 11. Пойди к муравью, ленивец. Конечно, тут нету ленивец. Может быть, и есть. Но каждый, короче, себя знает. Посмотри на действие его. Кто такой ленивец? По этому писанию, ленивый это кто не действует. Напишите себе. Ленивый это кто не действует. Поэтому он говорит, что ленивец посмотри на муравью и посмотри на действие его, потому что муравей действует. Поэтому ты, ленивец, посмотри на него. И будь мудрым. Будь мудрым. Значит, действуй, начни действовать. 7 стих. Нет у него ни начальника, ни приставника, ни повелителя. Напишите следующее, мудрость о муравьи. Муравьи не ждут приказов, прежде чем они начнут делать что-то. Муравьи не ждут приказов. Муравьи не ждут повеления. Муравьи не ждут начальника, прежде чем они начнут работать. Это беда украинцев. Пока кто-то не натолкнет, не пошевелится никогда в жизни. Начальник должен повелевать. То тут нам надо конкретно учиться у муравей. Муравей инициативные люди, пишите себе, творение. Мудрость муравей это быть инициативным, сам по себе. Будьте инициативными. Инициативность это мудрость. Не надо, чтобы кто-то приказал вам, не надо, чтобы кто-то толкал вас или что-то вас умолял что-то делать. Вы видите нужду где-то, вы видите что-то не хватает, действуйте сами. Инициативность. Не ждать начальника, но дело. Это мудрость. 8 стих. Но он заготовляет летом хлеб свой, собирает во время жатвы пищу свою. Видите? Летом собирает. Доколе ты, ленивец, будешь спать, когда ты станешь от сна твоего. Если вы слишком много спите, то это проблема. Немного поспишь, немного подремлешь, немного сложишь руки, и потом полежишь. И пожалеешь тоже. И придет, как прихожий, бедность твоя, и нужда твоя, как разбойник. У кого проблемы с нуждой все время? У ленивых. Проблема все время. Значит, он ленивый. Если вы находите проблематичных людей, которые только с одним, как ты его не видишь, только он жалуется на кого-то. Пастор не то, церковь не та, лидеры не те, значит все. Вы попали на ленивца, друзья. Потому что разумный
и благоразумнее, когда они видят проблемы, что они делают? Решают их. Решают их. Аллах. Теперь тишина, но клавишные. Задел, наверное, да, кого-то. Но ничего, мы же учимся. Ничего. Не будьте проблематичными. Если вы видите проблемы, скажите, слава Богу. Потому что и проблемы, значит, есть решение где-то, значит, мы решим. Но когда вы видите люди, которые только носят проблемы в голову, рассказывают, то не то, та какая-то проблема, какая-то там неустройство, какая-то, то у него проблема сумасшедшая. Значит, он ленивый, нечем заниматься. А ленивым рукам дьявол найдет работу. Давайте вернемся, откуда мы начали, 30 главу пришли. Второй урок сегодня, у кого мы еще учимся, кроме у муравей. Мы еще с вами хотим учиться в 26 стихе, 30 глава пришли. Хотим учиться у горной мыши. Горные мыши, горных мышей, у них мы хотим поучиться сегодня. Мыши, народ слабый, горные мыши, народ слабый, но ставят дома свои на скале. Боже мой, это потрясающее достижение. Горные мыши, народ слабый, но ставят дома свои, строят дома свои на горах. Как это понять? Друзья, даже мы с вами, крепкие люди, да, мы не мыши, которые слабые. Зачастую мы не способны с вами строить дом на скале или на горе. Вы знаете почему? Потому что, чтобы копать и сложить фундамент и основу и строить на скале или на горе, как тяжело. Кто из вас когда-то пытался копать именно на скалу, гору? Как тяжело. Порой даже трактор не пробивает некоторые горы. А горные мыши, как-то им удается это делать. А написано, что горные мыши народ слабый. Значит, не от сила достижения. Напишите это себе. Достижение зависит не от силы. Не всегда достижение зависит от силы. Горные мыши народ слабый. Это значит, не важно, насколько ты слабый сегодня. Несмотря на твою слабость сегодняшнюю, которую ты видишь и постоянно повторяешь, я такой несчастный, я такой слабый. Ты все еще можешь иметь достижение, если ты будешь просто иметь мудрости горных мышей. Потому что, чтобы горные мыши могли построить свой дом на горе, это значит, прежде всего, у них хватало долготерпения. Есть ли у тебя долготерпение? Хороший вопрос, на который нужно ответить. Чтобы построить дом на скале, кроме долготерпения, нужно еще иметь трудолюбие. Трудолюбие. Есть ли у вас трудолюбие? Конечно, когда ты не работаешь и не любишь работать, как тогда у тебя может быть подвиги? Достижения бывают только у тех людей, которые любят трудиться.
Еще, чтобы строить дом на горе, нужно третье качество. Настойчивость. Это способность не сдаваться. Не сдаваться. Если у вас будет настойчивость, и вы будете иметь способность не сдаваться ни при каких обстоятельствах, вы достигнете успеха в жизни. 3 качества гордых меньше. Первое какое? Долготерпение. Второе? Трудолюбие. Третье? Настойчивость. Потому что у гордых меньше есть эти качества. Они могли построить свои дома, вы знаете где? На скале, на горе. Что Иисус говорит о доме на скале? Матфея, 7 глава, 22 по 29, по-моему, стихи. 22 стих, по-моему. Он говорит, Там написано, благоразумный, кто слушает слово и делает, строит свой дом на скале. А не благоразумный, строит свой дом на песке. И когда дождь приходит, потоп приходит, один из этих 2 домов разваливается. Кто знает какой? На чем вы строите ваши дома? Очень часто мы строим свою жизнь на песке. Мы любим быстрые результаты, быстрые выводы. И мы хотим побыстрее. Мы не имеем долготерпения, мы не имеем настойчивости, мы не имеем трудолюбия. Отсутствие этих 3 вещей приводит к тому, что мы хотим побыстрее где-то слепить нашу жизнь, наши дома. Мы не можем долго ждать. Мы не можем настойчиво работать. Мы не любим работу. И что в результате? Маленькие катаклипсы, маленькие какие-то потоп, маленький какой-то ветер подул. И все, то, что мы делали, рушается. Наши дома, наша жизнь, наши семьи, часто, наши бизнесы часто рушатся только из-за того, что у нас не было мудрости гордых вещей. А какая это мудрость была? Долготерпение, трудолюбие, настойчивость. Они специально шли созидать в трудное место. Напишите это себе еще следующая мудрость. Можешь ли ты специально идти строить на скале, на трудное место? Многие из нас, мы любим делать выборы, легкие выборы. Но люди, которые строят на скале свою жизнь, они сознательно идут на трудные, но перспективные дела. Они не спешат, но они знают, что зато это дело будет устойчиво и выдержит всякого конкурента, и выдержит также всякого испытания. Поэтому гордые вещи нам всем надо учиться у них. Чтобы делать выборы наши пользу, не быстро дающие результаты, не обстоятельства, которые быстро только дадут свои выводы. А чтобы мы могли строить и заседать свою жизнь, свой бизнес, свои дома на тех вещей, которые, может быть, и дольше будет, может быть, и попозже будет, тяжелее будет, но которые мы знаем, что это скала. Зато. Потому что когда потоп пойдет, устоит наш дом и нашу жизнь. Поэтому я никогда не спешу на результаты. Когда вы видите люди, которые всегда спешат, это всегда люди суетные.
Люди, которые не могут посидеть, планировать, думать, конкретно выложить, очень часто то, что они достигают, даже если у них есть временные успехи, очень часто вот эти успехи просто терпят сокрушение, терпят неудачи рано или поздно. Потому что они не привыкли основательно идти и строить, и заседать свой дом, свою жизнь. Учеба у горных мышей. Что это значит? Идти сознательно на трудные задачи. Работать настойчиво. Быть трудолюбивым и настойчивым в достижении своей цели. И результаты, вы знаете, что у них есть? Что у них получилось? Они стали на горе. Гора – это прообраз возвышения. Они стали на высоте, высота. Качество горных мышей всегда приведет вас к высоту своей жизни. Я вам это докажу. Притчи 22-29. Высота ждет всякого, у кого мудрости, у кого будет мудрости мышей. 22 глава, 29 стих. Видели ты человека проворного в своем деле? Это люди, у кого мудрости мышей, проворные. Он будет стоять перед царями, высота, высота. И не будет стоять перед простыми. Что это значит? Если вы видите людей, которые идут на тяжелые работы, тяжелые варианты, и которые работают настойчиво, трудолюбиво и терпеливо, они не будут стоять перед простыми людьми. Возвышение, гора ждет таких людей. Они станут на горе. Это мудрость мышей. Третья школа, урок, который мы имеем сегодня, у кого мы учимся сегодня, вернемся туда 30 главы притчи. 27 стих. У саранчи нет царя, но выступающая она стройна. Третий урок. Третья школа у нас сегодня. Это школа у учеба, вернее. Учеба или школа у кого? Саранчи. Кто-нибудь знает, что такое саранчи? Да. У саранчи нет царя, но выступает вся она стройна. У саранчи, друзья, мы можем учиться у них. Знаете что? Организованность. Напишите себе. Организованность у саранчи мы учимся. Организованность. Кто из вас видит, чтобы саранчи ходили по одному? Очень редко. Они все ходят командой. Командное дело. У саранчи, друзья, мы можем учиться порядок, единство, организованность, структура и управление. Вы не можете быть успешны в этом мире, если вы не будете грамотны в управлении и администрации. Порядочности. Порядок. Если вы не умеете организовывать себя, организовывать средства и ресурсы, которые приходят вам на путь, вы будете растащителем. Вы будете просто терять много чего Бог вам дает. Это Божье качество, друзья. Быть организованным. Саранчи, вроде бы у них нету начальника, нету царя. Но они настолько организованы между собой, что они легко могут договариваться между собой, и они все идут и имеют большие добычи.
Даже если Бог вам даст добычи какие-то, без структуры, без порядка, это все будет потеряно. Порядок, структура нужна вам, чтобы вы сохранили победу. Никто не сохранит победу или добычу без структуры и грамотной администрации управления. Это урок, который саранчи дают нам. Организованность, порядок. Аминь. Исайя 33 глава 4 стих. И будут собирать добычу вашу, как собирает гусеница. Бросается на нее, как бросается саранча. Собранность, способность сохранить, собирать. Вместе, сохранить. Это то, что мы можем учиться у саранчи. Последнее сегодня, что мы будем учиться, учеба наша сегодня, это мы будем учиться в 28 стихе 30 глава Притчи. Притчи 30 глава 28 стих. Мы будем учиться у паука. Паук лапками цепляется, но бывает и в царских чертогах. Это интересная ситуация. Если тебе надо даже лапками цепляться, если тебе даже придется лапками цепляться, то ты можешь достичь успеха. У паука вообще ничего нет. Сейчас это урок, самый главный урок у паука, напишите себе. Это то, что у каждого в этой жизни что-то есть. У паука только лапки. Но это достаточно. У вас что-то есть, чтобы достичь самой высоты. У паука, ну что у него есть? Лапки. Но это достаточно, чтобы дойти до самой высоты места в городе. Самое вообще вожделенное место. Чертог царский. У каждого из вас есть что-то, какой-то дар, талант, способность, призвание, потенциал. И то, что у вас есть, дано вам от Бога, достаточно, чтобы сделать вас царями и судьями здесь на земле. То, что у вас есть, маленькое, да, незначительное, да. Не обращайте, перестаньте обращать внимание на то, чего у вас нет. Перестаньте сосредоточиваться на то, чего у вас не хватает. Начните замечать то, что у вас есть. Хотя бы свои лапки замечайте. У кого-то из вас есть ноги, две. Но это уже хорошо. У кого-то есть оба руки, две руки. Ну еще вообще. У вас есть что-то, что вас может поставить на царские чертога, на высоте жизни. У каждого есть что-то, чем он может состояться. У каждого есть способность от Бога. У каждого есть потенциал от Бога. У каждого есть дары, дарования от Бога. Только начни ценить то, что у тебя есть. И используй их. Я помню то, что мне сказал Т.Л. Осборн. Он мне сказал однажды, когда он здесь был, он говорит: пастор Сандей, я так завидую верующих этого столетия, этого десятилетия, потому что у них столько много откровений, столько они знают. Он говорит: я тебе скажу тайну о своей жизни. Он говорит: я мало чего знаю. Я даже школу не закончил. Он говорит: но то малое, которое у меня есть, то, что я знаю, то, что я мог учить,
я максимально развивал его. У меня мало чего есть, но вот это малое я максимально использую его. И это малое сделало то, что он мне сделал. И я сам это допустил, заметил. Я заметил, что в сравнении с теми проповедями, которые мы здесь слушаем, каждый раз действительно он правду говорил. Но ничтожное, маленькое, что у него есть, он максимально эксплуатировал. Алло, не перестаньте говорить о том, как мало вы имеете. Перестаньте говорить о том, чего у вас нет. Перестаньте говорить о том, чего у вас не хватает. Алло, слушайте, не успокойтесь. Давайте начнем говорить о том, что у нас есть. И начнем развивать это. И этим мы поднимемся до царский чертог. То благодарны Богу за это слово. Давайте склоним нашу голову, будем молиться. Притчи 18-16 говорит, что дар человека дает ему простор и приведет его до вельмож. Поговорите с Господом и скажите Богу, я хочу учиться. Откройте ваш конспект. У муравей, у горный мышь, у паука. У саранчи. Мы можем учиться, и мы можем принести все эти качества в свою жизнь. И они помогут нам, и мы состоимся в жизни. Утверждите это в себе. Не просто смотрите направо-налево. Молитесь. Молитвенно утверждайте это в свою жизнь. Молитвенно это качество принесите, провозглашайте над собой. Также я хочу сейчас помолиться за нас. За то, чтобы мудрость муравей пришло в нашу жизнь. Чтобы мудрость горной мыши пришло в нашу жизнь. Мудрость саранчи и мудрость паука, чтобы пришли к нам. Аминь. Это будет во имя Иисуса Христа. Давайте поднимем наши руки к Богу. Господь, мы благодарим Тебя за слово, которое мы слышали. Ты хочешь, чтобы мы всегда учились каждый день, чтобы мы искали знания и мудрость. Мы слышали твои способности муравей, мы слышали мудрости мышей горных, мы слышали, Господь, мудрости саранчи и мудрости паука. Ты открой наши глаза. Мы хотим еще больше углубляться в эти истины, потому что мы не вспомним все сейчас. Мы будем слышать кассеты еще раз. Мы будем читать конспекты. И мы просим, Господь, дай, чтобы этот Дух Твой, Святой, возродил и поднимал эти способности в каждом из нас. Во имя Иисуса Христа. Пускай Твоя благодать сопровождает нас. Где бы мы ни были, на работе, дома, куда бы мы ни пошли, покрой нас Твоей мудростью. Мы просим Тебя об этом, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Аминь. Дайте Богу славу.